еще раз повторяю, мы работаем в рамках соответствующего действующего А законодательства. почему я? Почему? Ну почему просто? Потому что у вас выявлены признаки опьянения, а именно поведение, не соответствующее обстановке. Вы сейчас серьезно? Отдаете отчет, что сейчас говорите? Я себе Признаки опьянения. Братишка, у меня признаки алкогольного опьянения. Не алкогольного опьянения, сказал. Не алкогольного. А Наркотическое. я не знаю, я не доктор. Так, а как вы уже диагноз мне сделали, то, что у меня признаки опьянения? Мне кажется, то, что меня возят по наркушкам, ебать, там я мочу сдаю, меня просто, в принципе, сотрудники останавливают не потому, что у меня ебало какое-то вызывающее, а просто это уже тренд. Да. Ребята, что мы сейчас будем делать? Смотрите. Нести отбитый, все. Сейчас будем кидать метров так где-то 40 метров до мусорки с окна. Поехали. Пошла съемка? Да, бля. Пошла, стой. Я